что произошло? Ну, пассажир раскинулся на сиденье, я попросила его вести себя прилично, сесть нормально и не мешать остальным людям ехать, на что он грубил, хамил, в результате не послушался. Ну и остановились возле первой, ближайшей ГАИ, попросили помочь нам высадить этого пассажира. Это все, что было. Ну, а ребята тут обнаружили у ну, него ну, холодное оружие. А вы При работе на маршруте э, проспект Ленина, улица Садовая возле нас остановилось маршрутное транспортное средство. Э, кассир, который обратился с просьбой помочь в том, что в салоне автомобиля находится нетрезвый гражданин, и, чтобы помочь его высадить, потому что реакция у него неадекватная, ведется не, неадекватно. Я, подойдя в маршрут, ну, когда зашли в маршрутное транспортное средство, увидел гражданина, который Полулежа сидел на заднем сидении. Он уже спал в это время. От него исходил резкий запах спиртного, очень сильный. И первый же момент при осмотре гражданин данного гражданина я увидел, что у него с левого рукава, руки торчит рукоятка ножа. Про избежание непредвиденной ситуации данным гражданином я предложил к пассажирам. Полицейский другой маршрутный транспортное средство. И вызвал группу пацанов на место происшествия.